Здравствуйте, ваши соседи. А вот вы в свое время приходили к нам. Вот хотел бы задать вопрос. Чего ваша внучка барабанила в дверь 5 числа? Не знаю. Не знаю, вместе с вами стояли, я в глазок видел вас. Да. Это не было... Как это? 5 числа, так это ж Пасха была. Какая Пасха? Пасха? Какая 5 Пасха? числа Пасха была. Так мы советские люди, какая Пасха-то? Какая Пасха? Вот, что она барабанила в дверь? Христос воскресе. Да не воскресе. Христос воскресе, Саша. Путин подох. Какой Христос воскресе? Саш, ты что-то не то говоришь. Так я нормально говорю, что она в дверь-то барабанила? Я-то вот вам в звонок позвонил, а не барабанил. А я в дверь видел. Маленькая девочка. И чего? Достанет до И звонка. чего? И чего? Ей надо в дверь барабанить? Тебя чего это самое... А вы когда ко мне докапывались, что я когда-то там чего-то делал? Я что-то... Да, якобы кидал. Как к моей матери приходили, что якобы я кидал, а мы с вами вдвоем живем, мать говорила. Вы что тут безобразничаете? С вашими Христосами больше не приходите. Всего доброго. Да, и Путин ваш хуйло. И ваш Путин хуйло.